я скользя поднимался, чтоб в низком падении с восторгом карабкаться вновь к вышине. Любить обещая, я в верности клялся, и снова один волком был при луне. Я верил всегда, что мечты и надежды сильнее унылых раздумий в ночи, когда нету сил обернуться в одежды и воспламенить тень угасшей свечи. Я видел закат в тишине предвечерней и блики его утихающих грез. Я видел торнадо, стелящего чернью болезни, кресты, реки пролитых слез. Я видел все это и многое более. Печаль или радость, я жизнь наблюдал. Но снова свое невозделанно поле я б с радостью сеял, пахал, пожинал. Спасибо тебе, моя милая мама, за светлое солнце, за нрав бунтаря, за ветер надежд, за мой путь средь тумана, за крохи любви, что растрачены зря. Спасибо за жизнь, за грядущую старость, спасибо за все, чем дышал я и жил. Хочу, чтоб и ты своей маме на радость сказала спасибо средь тесных могил, и снова бесценным подарком твоим восхищаюсь и плачу, смеясь. В краю ли морозном или в климате жарком, спасибо шепчу, словно Богу моля.